Люди, користуйтеся засобами контрацепції. Це дуже важливо для кожного з нас. Давайте, давайте. Я принимаю участие в данном мероприятии, потому что считаю, что это актуальная проблема в Украине по одной простой причине. В Украине на сегодняшний день действует две вещи. Спида, либо количество жертв, оно превышает сотни тысяч. Существует два рецепта. Первое. Люди должны прекратить инфицироваться путем. Второе. Все инфицированные должны начать лечиться. Думаю, государственная политика должна быть очень лояльна к производителям и создавать именно такие условия, чтобы молодой человек при выборе купить себе кофе или презервативы мог позволить себе купить презервативы. Да и можно, можно? <плес> Ну, для України це особливо актуально, і я вважаю, такі подібні міжнародні діпрезервативи. Вони один міжнародний день в рік. А в Україні можна було б робити раз в місяць, і це було б значно. Я думаю, це підвищило. Тим паче, тут ді презервативи безкоштовно. І навіть ті, хто не можуть їх придбати, вони б з радістю хапали. Три-чотири з дерев.